Пятерочка приехал. Что-то стучало сильно. Сняли редуктор. А оказалось, вот он редуктор. И вот он начало рваться. С другой стороны вообще вот такая картина. О! Вот так вот разорвало. Хоп, хоп. Наверное, Алексей буксовал сильно. Надо найти, в каком положении заварить. Ну да, вот так вот залить и все. Идут заварить. А в каком положении? Не знаю. И что вот так вот.